Чем отличается ПБС от ПМС? Шутки в сторону. Последние несколько лет в России получили распространение так называемые ДТК закрытого типа или банки. Это устройство, которое помогает снизить звук выстрела и уменьшить отдачу. Чем не глушитель? Дело в том, что статья 6 Закона об оружии содержит запрет на установку приборов бесшумной стрельбы, или ПБС, и не содержит запрета на установку глушителей. Но для спокойствия пользователей производитель придумал новый термин – ДТК закрытого типа или прибор малошумной стрельбы. И теперь главное отличие ПБС от ПМС находится в правовом поле. ПБС нельзя, а ПМС можно.